Сегодня и решил я смазать все-таки, ну не смазать, вернее, а почистить тормоза, колодки. Потому что что-то они скрипят, пищат, какой-то звук издают непонятный. Не знаю, передние нормально, а вот задние надо будет почистить. Пойти купить наждачки и этот отстон. Погода сегодня классная, солнышко светит вообще. Иду обратно, купил White Spirit и наждачку 240, надо было 20 брать, но я взял 240, думаю, будет нормально. Так, и что ты хочешь от меня? А я не понял. Он твой дружок, смотри, прибежал. Что вы от меня хотите, братцы? Вон третий. Ну, у меня нет ничего. Что, пойдем со мной до магазина тогда? Там есть магазин. Идем? Давай, давай, хомяче. Ты немного ему насыпала? А этим дала? А подойдет он сам. Я говорю, вот этот мелкий самый смелый. Ну это плохо, что он такой смелый. Это недобро, другие живодеры могут взять. Вот я добрался до тормозов. Сейчас будем разбирать. Эти вот болты надо открутить в начале. Колесо я вообще снимать не буду. Я диски так, наждачка и White Spirit купил. Помощник пришел. Куда пошел? Давай помогай. Не знаю, что значит эти вот синие отметки на болтах. На этом синие. И на этом вот тоже синие. Так, теперь как-то надо эти колодки оттуда доставать. Оп. Ага, я понял. Так, вот одна колодка, значит. Вторую теперь надо еще вытащить. Ну, вторая пойдет сама. Опа. Так, наждачка. Где наждачка? Наждачку взял 240. Говорят, надо круговыми движениями. Вот, теперь видно. Если будет плохо, переделаем. Сложного ничего в этой процедуре нету. Так, закручиваем обратно. Зажать тормоз и закрутить. Так, все. Затянул. Просвет есть между колодками и диском. Самое главное. Все убираю, собираю. Иду проверим. Разогнаться надо. Ну да, нормально. Тормоза работают прекрасно. Никакого скрипа, писка и так далее. Тормозит как-то немножко все-таки по-другому. Ну, она не пищит, нет, но как-то надо чуть сильнее выжимать. Почистил. Колодки нормальные, ничего не свистит. Все прекрасно. Делайте так. И будет вам счастье. Единственное, наверное, что могу посоветовать, это все-таки наждачку покрупнее. Еще, если получше, зачистить сами колодки и диск. На этом, наверное, будем заканчивать. Я уже подъезжаю к дому.